Друзі, дійсно кажуть, що не у грошах щастя, а у їх кількості. І спеціально до Дня грошей до нас сьогодні завітав гість, який буде нам розказувати про спадок, як отримати спадок, а також процедуру отримання Знайомося спадку Знаємося всі особливості. У нас сьогодні в гостях Євгеній Бушинський, юрист, адвокат. Вітаємо вас. дякую за те, що завітали до нас в студії цього ранку, і проконсультуєте нас і наших телеглядачів з цієї теми Досить така серйозна тема спадок. Якщо наші телеглядачі хочуть задати питання нашому гостю, ви можете телефонувати за номі номерами, які ви бачите на своїх телеекранах. Нагадуємо, що код міста Миколаєва 0512, 0512. Якщо ви дофонуєте не із міської місцевості. А ми не будемо втрачати часу. І тут розпочнемо. Бачить, що багато запитань є. Вітаємо То, ще раз такі. Взагалі і, спадок. І, і, які особливості, є якісь особливості отримання спадку? Здравствуйте, дорогие телезрители. Спасибо, что пригласили на передачу. Ну, хочу сказать основні основи, як как би, бы. с чего начинать людям при принятии наследства, чем это регулируется, ну и тому подобное. Значит, наследственное правоотношение регулируется книгой 6 Гражданского кодекса Украины от 2004 года. Что в целом собой представляет наследование? Наследование – это переход прав и обязанностей умершего человека к другим лицам, то есть его наследникам. Какое бывает виды, какие есть наследования. Наследование осуществляется по закону, либо по завещанию. В состав наследования входят все права, которые принадлежали умершему на момент его смерти и не прекратились, и в дальнейшем не были прекращены. Также хочется сказать и акцентировать внимание на том, что не входит в состав наследования. Это личные, могут быть не имущественные права. Это право на возмещение вреда вследствие увечья. Об этом я позже остановлюсь, более предметно расскажу. Право на алименты ну и так далее. Для того, чтобы вот, обратиться в материальную контору вот, для оформления наследства, необходимо знать место открытия наследства. Место открытия наследства – это фактическое место проживания умершего. Либо, если место проживания умершего на момент смерти неизвестно, в таком случае в контору на необходимо обратиться в ту, то есть в тот район, там где находится имущество умершего, либо большая его часть. Угу. А до какой частной фирмы может нас звернуться? Да, об этом чуть позже скажу, может, конечно. Нам сейчас законодатель дает такое право. Право на наследование. Значит, у нас по значит, право наследования имеет лица, определенное в завещании. В случае отсутствия завещания наследование осуществляется по закону. Есть положение устранения от права наследования. Здесь необходимо остановиться на том, что устраняются от права наследования те лица, которые умышленно причинили смерть наследодателю, не имеют права наследования, это родители после смерти детей, которые были лишены родительских прав, супруги, брак между которыми был признан недействительным, и самое интересное, по решению суда человек устраняется от наследования в том случае, если он не оказывал, хотя должен был оказывать надлежащую помощь наследодателю. А что это может быть? Это допомога, и она здесь прописана про... про Статья 1224, да, она четко регулирует данное правоотношение. Например, если человек находился в беспомощном состоянии, ввиду состояния своего здоровья, возраста, а наследник, предположим, да, вот в первой очереди по закону, абсолютно никак не помогал Скажемо так, родителю. А як це можна підтвердити? Тому що якщо, наприклад, залишався тільки од наприклад один із батьків, скажімо, він помер, і дитина то єдина, як це можна підтвердити? Ніхто із знайомих там рідних немає, нікого. Ніхто не має може... підтвердити те, що він не, не допомагав в таких случаях. В таких случаях заінтересоване лицо може звернутися з іском в суд об устраненні від наслідування. цьому необхідно доказати факт, того що. А человек находился в беспомощном состоянии этот раз, э то, что помощь не надавалась это два, это все документально должно uh -huh. быть подтверждено. И в таком случае человек будет устранён от наследства. А такой позов может подать будь кто из заинтересованных сторон, mm -hmm. так, да, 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 да. не боясь А если людина, яка може отримати спадок, це єдина дитина, і вона не підтримувала свого батька або мати під час хвороби, хто може отримати Я спадок, якщо дитина немає? Чуть-чуть позже об этом остановлюсь, uh -huh. сейчас у меня пока хотел рассказать общую часть. Угу. Uh -huh. Наследование, значит, предположим, если идет наследование земельного участка, то оно наследуется на общих основаниях без изменения целевого назначения. Хочу остановиться на завещании. Завещание является личное распоряжение умершего. Mm -hmm. Личное распоряжение умершего. А Физического лица на случай смерти. трошки а до нас наши телеглядачи. Доброго ранку, витаем вас, дякуем, что телефонуете до нас. Доброго ранку. Здравствуйте. доброе утро. Скажите, пожалуйста. Ага. Да, да. Скажите, пожалуйста. У меня внучка. У 10 лет умерла мама. Живут они в лесках, жили, вернее, там все прописаны. У 10 лет умерла мама. Утюку формула бабушка ее родная. И умерла и бабушка. И сейчас ей там не разрешают жить. говорят тебе здесь ничего не положено имеет она право проживать и вообще хоть на какую часть этой квартиры трехкомнатной? Ну, здесь есть обязательная доля. Вот исходя из вашего вопроса, спасибо большое за вопрос. Да, здесь есть обязательная доля, и она имеет право проживать. Но более предмета необходимо ознакомиться со всеми документами, которые есть, и тогда будет более полная квалифицированная консультация. А тут требует и на век, потому что не указала наша дальше, что... 10 лет это обязательная Absolutely. доля. Да, я хотя вот я просто как не успеваю все рассказывать. У меня подготовлено и далее будет, мы на этом остановимся. Далее, вот как раз-то право на обязательную долю в наследстве. Кто имеет на нее право? Это малолетние... Несовершеннолетние, нетрудоспособные дети, нетрудоспособные родители, независимо от завещания, имеют право на обязательную долю, которая состоит из половины той доли, которая причиталась бы им по закону. Вот, в принципе, по сути, ответ на ваш вопрос. Значит, кем удостоверяется, кем удостоверяется завещание? Завещание удостоверяется нотариусом. Если человек не может его написать собственноручно, то тогда пишет его нотариус, соответственно, прочитывает вслух и удостоверяет. Очередность наследования по закону. По закону, значит, регулируют правоотношения статьи 1261-65. Вот. Кто относится к наследникам первой очереди по закону? Это дети умершего, переживший супруг и его родители. Вторая очередь – это родные братья и сестры, также Дита Баба. Вот. Третья очередь, получается, родные дяди и тети наследателя, четвертая очередь – это лица, которая прожила более пяти лет с умершим. В официальном браку? Нет, Нет, неофициальный брак, вот в том-то и весь момент. Вот пять лет проживаю, допустим, гражданским браком, У -у -у. да, вот. И в... после этого необходимо обратиться в нотариальную контору, нотариус предложит обратиться в суд, даст отказ, необходимо будет обратиться в суд, в суд установит данный факт проживания, ну и, соответственно, а человек... Говорю... была одружена и проживала после этого 5 лет с цивильной дружиной претендует и, нет. Та, и та. ни в коем случае нет. Как раз там есть одно условие в том, что если человек проживал с, например, умершим человеком, да, более 5 угу. лет, но в это время он находился в другом браке, никаких последствий оно не повлечет и никакого наследства он не получит. У нас есть звоночек до студии. Мы вас слыхаем а доброго ранку. Здравствуйте. Я хочу вот задать такой вопрос. Умерла мать, женщине было 82 года. Есть два сына. На одного из них сделано завещание, но второй прописан там. Мы обратились к нотариусу, ну пока ничем помочь не может. Потому что тот, который прописан и на которого нет завещания, требует все. Спасибо большое за вопрос. Здесь, вы сами сказали, есть завещание, но есть такие моменты. Второй сын, он значит, здоров, он не признан недееспособным, или как он? Вот хотелось бы это уточнить. Этот, кстати, очень важный момент. Если же человек дееспособный, взрослый, то в таком случае все получит сына, которого сделано завещание. А, не более а другой того, сын, то есть завещание получит. Ничего. Да. Только если он не Да, либо ну, малолетний, либо преклонного uh -huh. возраста. Вот там, если есть обязательная доля, тогда да. А если нет, он... А на только первый, на написано. Вот да. так, больше серьезно достанем. Ну, повернемся до да. черги да. спадковости. Хотел, хочу еще вот что сказать. Вот, предположим, есть имущество, человек умер, но нет абсолютно никаких наследников. Угу. Абсолютно никаких. То в течение года э, территори территориальная громада, то есть э, администрация местная может обратиться с иском в суд о признании имущества выморочным. То есть в таком случае право собственности на данное имущество переходит к территориальной громаде. И вот более предметно, это так я в теории кратненько все рассказал, более предметно хотелось остановиться на какие же документы необходимо предоставлять нотариальную контору для того, чтобы было открыто наследственное дело. Первое, это необходимо предоставить свидетельство о смерти умершего наследодателя. Второе, документы, которые будут подтверждать родство. Третье, завещание, если таковое имеется. Четвертое, это документы, которые подтверждают право собственности, то есть правоустанавливающие документы на наследуемое имущество. И справочка с ЖЭКа формы 3 о составе семьи с перечислением, с перечислением всех лиц, которые были зарегистрированы на момент смерти, вот, для того, чтобы определить метод, место открытия наследства. При предоставлении данных документов, значит, все, нотариус перепроверяет, если все в порядке, открывается наследственное дело, и через полгода человек может получить уже сельство о праве собственности на наследуемое имущество. Угу. Друзья, мы продолжаем и э, говорим сегодня про спадок. Э, наступное из вопроса, которое нас, это, э, приклады и судовых справ. Вы можете навести. Я на практике, а не в теории проходит вся процедура. Да, конечно, довольно часто люди обращаются по следующим фактам. Значит, тут предположим, да, человек обращается в нотариальную контору, все документы, которые ранее перечислил, подготовил, принес, однако нет документа, который подтверждает э, факт родинных статусников. Родственных mm -hmm. отношений, факт родственных отношений. Вот, предположим, есть свидетельства о рождении. Нотариус не может установить, действительно ли это наследник в первую очередь или нет. В таком случае нотариус дает письменный отказ человеку, который обратился, mm -hmm. и рекомендует ему обратиться с иском в суд. Вот. Ну, там не иск, там окраины будет, будут, но тем не менее. Обратиться в суд для установления факта родственных отношений. И в таком случае вот, человек может уже обратиться к адвокату, к юристу, который в свою очередь составит заявление заявление про установление родственных отношений в суд, приложить необходимое доказательство. Так, у нас звоночек до студии, снова, вы видите, перерываем. Доброго ранку, витаем вас, ваше запитание яке? Если умерла мама, у нее дочь пенсионерка, имеет ли она право на обязательную долю, там, на жилье, на деньги? Вам особо спасибо. Нет. Угу. Да, спасибо, спасибо за вопрос. Да, конечно, она имеет. Если она пенсионерка, преклонного возраста, она имеет на обязательную долю права. Угу. Мы а продолжим, продолжим модно, да? Продолжим, да. Вот, это да, один да. пример. Я привел кратенько второй пример. Допустим, вот человек обратился. Вот. Для того, чтобы принять наследство, необходимо, я же повторюсь, обратиться в нотариальную контору в течение, не по истечении, а в течение 6 месяцев после смерти наследодателя. Многие люди путаются, они думают, что необходимо обратиться после, после 7 месяцев, ой, 7-6 месяцев нотариальную Вот в таком случае опять-таки нотариус дает отказ и э, предлагает обратиться в суд с, заявлением, с исковым заявлением о продлении срока на принятие наследства. Опять-таки это, это все практикуется, в данном случае необходимо указать. Уважительність причин пропуска даного срока. Якщо суд їх знайде уважительними, то в такому случае, звісно, дає ще три дополнительно три місяці, человек уже в общем порядку приймає наслідство. Ще такі моменти зараз ще один так, варіант. І мене запитання виникло, коли ми говорили про те, що потрібно підготувати пакет документів. Ви сказали, що треба і сам заповідь надати, а його видають на руки тому, хто має отримати цей. Да, да. Один, один образец завещания ага, отдается тому да? лицу, которое составило его, который распоряжается, угу. а вторая вторая копия находится в нотариус. То есть эту копию мая все таки людина, передать передать, так? Да. Угу. А если ее а не моя, тогда быть? звонються нотариуса? Ну конечно, угу. Обратиться угу. к нотариусу, да, и там уже по всем предложениям как будет. Ну угу. и вот еще интересный момент есть, когда признается в суде право собственности в порядке наследования по закону либо по завещанию. Это вот в таких случаях происходит, когда, например, отсутствует какой-либо документ. У нас есть, снова таки, звоночек, уже майже завершим эту годину эфир, но все же таки останет. Та... Доброго ранку, дякуем за то, те, что телефонуете. Какое ваше вопрос? Здравствуйте. А если умер наследодатель за границей, Который составил завещание, то какой налог платится? Спасибо Это... за вопрос. В среднем 17 процентов. Угу. Тобто ще, ще й такий варіант, можливо, yeah. так? А, ми дякуємо за те, що ви сьогодні до нас завітали. Про проговорили нюанси, відповіли на запитання не лише наші кіностіка, але й наших телеглядачів. Сьогодні досить таки насичена зустріч відбулася. А, дякуємо вам за це. А, а звісно, ми... не все встигли сказати, ну, Буде наш наступні да. ефіри. Обов'язково. Я думаю, що ви ще ви нас до, до нас завітаєте, оскільки ваш рейтинг серед телеглядачів досить таки високий. Yeah. А,